Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин-Дом. Меня зовут Масис, и я ведущий этого канала. Сегодня мы находимся за Дмитровом, и нас ждет знакомство с новым брендом. Ну, относительно новым. На самом деле, данный бренд появился более года назад в России, но знакомство для нас с вами будет первым именно сегодня. Бренд Defra Home. Поэтому присаживайтесь поудобнее, заварите чаек, ну а мы начинаем. Компания Defra – это польский производитель отопительных устройств, берет свое начало с 1973 года. На сегодняшний день Defra является крупнейшим производителем твердотопливных отопительных котлов во всей Европе. Но, конечно же, на этом они не ограничились, поэтому в их модельном ряде появились и печи-камины, и каминные топки. Ну а в сегодняшнем обзоре будет печь-камин Defra Home Oval. Собственно говоря, что ж терять времени, давайте приступать к монтажу, а потом приступим к самой печи. Итак, друзья, камин установлен и готов к работе. Давайте заглянем в техничку. Высота печи 1080 мм, ширина 633 мм, глубина 507 мм. Вес 175 кг. Диаметр дымохода 150 мм. Номинальная мощность 9 кВт. Ну что, друзья, давайте приступим к визуальному осмотру. Что касается внешнего вида, я бы это охарактеризовал одной фразой. Современные задачи требуют современных решений. И вот если вы посмотрите на саму форму печи камина, она просто имеет интересный дизайн, она завораживает и притягивает внимание, наверное, любого потребителя. По крайней мере, я, когда проходил и видел эту печку на фоне остальных печей, которые имеют приевшийся строгий внешний вид, строгие формы, то, конечно же, я не смог пройти мимо и сразу же заинтересовался. Если мы посмотрим на нее, как бы у нее изогнутая линия идет с фронтальной части и такая же изогнутая линия с задней. Если продолжить эти линии, то образуется геометрическая фигура овал. Именно в основе названия как раз, точнее овал как раз таки взято за основу названия этой модели. Defra Home Oval. Итак, друзья, давайте двигаться дальше. Значит, что мы имеем? У нас здесь 150 диаметр дымохода. Он имеет сменный выход. Здесь мы подключили вертикально вверх, его также можно подключить назад. Помимо всего этого, у печи имеется патрубок притока воздуха извне, находится в нижней части сзади, а еще есть патрубок под самим камином, на случай, если у вас подвод воздуха организуется с подвального помещения. Тогда нужно будет, в этом случае нужно будет камин повалить на спину, открутить эту заглушку, потому что здесь две заглушки у патрубков. Если мы из помещения используем воздух, откручиваем заднюю пластину, либо подпитываем воздух сзади. Если у нас приточка идет снизу, из-под пола, то нужно повалить на спину, открутить эту заглушку, чтобы воздух подтягивался оттуда. Итак, двигаемся дальше. Как и все камины, точнее печи-камины, этот камин конвекционного типа обогрева. Об этом свидетельствует большое количество решеток, которые вы можете увидеть по бокам справа-слева. У нас здесь в нижней части есть решетки, большое количество. Вся верхняя плита из решеток и боковины тоже в решетках. Поэтому я думаю, что ее конвекционные свойства будут прям потрясающие. Двигаемся дальше. Давайте осмотрим фронтальную часть. Как вы уже заметили, стекло у нас изогнутой формы, вертикально вытянутой ориентации. Что это нам дает? Это дает удорожание бюджета за счет того, что у нас стекло не ограничивается, то есть дверца полностью стеклянная, она не ограничивается топочным обзором, она продолжается, и здесь красивый принт. Мы, кстати, футировку вытащили, чтобы посмотреть, что у нас внутри. Внутри, кстати, очень интересная картина. Основание печи заизолировано каолиновой ватой, то есть гарантирует нам то, что предотвращает поступление жара в нижнюю область. Точно таким же способом, кстати, каолиновой ватой сам патрубок, то есть между патрубком и нашей печкой еще заложена каолиновая вата. Это обеспечит
хорошую герметичность, хорошее прижимание, ну и предотвратит поступление жара в этом направлении. Итак, пока что печка без футировки, мы ее поставим чуть-чуть позже, либо сейчас я ее уложу, и мы про нее тоже поговорим. И давайте сразу посмотрим. У нас, в принципе, колосник, здесь нет отдельного колосника, поэтому колосник будет извлекаться с фронтальной части прямо на стопочной камеры. То есть это у нас минус в том, что мы не сможем во время эксплуатации менять золу, то есть только после того, как все прогорит, остынет, и только потом мы сможем произвести замену золы, извлечь зольный ящик. Что касается еще дверцы, здесь нанесен как раз таки большого диаметра, хорошего качества уплотнительный шнур. За счет этого мы получим хорошее прижимание, обеспечит герметичность в процессе эксплуатации, ну и хорошую управляемость как следствие. Вернемся к нашей фронтальной двери. Поскольку она имеет изогнутую форму, я имею в виду само стекло, это нам обеспечит, гарантирует два фактора. Первое – это хороший угол обзора в нашем помещении. Где бы оно ни стояло, оно даст гораздо, то есть радиус обзора будет увеличенный по сравнению с прямыми стеклами. Второй фактор того, что стекло у нас вертикально вытянутое, обеспечит нам хороший обзор всего пламени от самого низа до самой верхушки. То есть языки пламени точно так же вы сможете увидеть, и вы больше сможете насладиться этим огнем, а не получите срезанную картинку. Что касается ручки, у многих европейских печей-каминов, вот ручка двери, она проветриваемая обычно делается. У данной печи, я как посмотрел, она заглушена с двух сторон. Может быть, она внутри полая, но мы чуть позже посмотрим, как она нагревается. Ну, к слову о том, как нагревается, давайте я сейчас футировку соберу, и мы уже затопим, посмотрим, как она вообще себя ведет в деле. Тем более, что у нас есть отверстие и для вторичного дожига, есть направляющая на опцию чистое стекло, и всего одна регулировка, которую я вам чуть позже покажу. Итак, друзья, футировку мы собрали. В принципе, печка готова к розжигу, но давайте посмотрим, как выглядит уже собранной футировкой наша внутрянка. Во-первых, отбойник и вся футировка – это керамический сплав. Чем-то похож, кстати, на футировку от компании Краткие. Я даже смею предположить, что они могут у них эту футировку заказывать, если они не специализируются на этом. Давайте посмотрим, как интересно устроен. Во-первых, это в комплекте идет с печкой. Это ручка для того, чтобы поднять колосник. Колосник сейчас вы увидите, какой интересной формы сделан. Это что-то новое. Во-первых, колосник, он не чугунный, это стальной, большой толщины, тут, скорее всего, 3 или 4 даже миллиметра, может быть, даже больше, если не ошибаюсь. В общем, он довольно большой толщины, поэтому не должен быстро прогореть, прослужить должен долго. Но, в принципе, интересная форма и сечение у нас пода камина. У нас обычно у небольших таких печей ставятся небольшие колосники узкой формы. Здесь, смотрите, квадратное сечение, то есть подача воздуха будет через вот эту всю плоскость, через эти отверстия. То есть смею предположить, что здесь достаточно большое количество кислорода будет заходить, и пламя будет гореть не точечно в одном месте сконцентрировано, а прям почти что на всю площадку. Сам же зольный ящик совсем небольшой. Такой же формы и объема зольный ящик, наверное, у российского производителя Экокамина можно встретить. Прям очень похож. Вот. Значит, давайте обратно поставим. Так, и поставим наш колосник. Интересным способом, с помощью этого ключа как раз таки вставляем через это отверстие и погружаем наш колосник обратно на свое место. Кстати, надо еще не ошибиться. Потому что она... Так, все, колосник установлен. Вместе, то есть в комплекте с печкой еще от компании Defro идет вот такая коробочка. Я сначала удивился, думал, что же это такое, а это специальная губка для чистки стекла. Вот. На самом деле я первый раз встречаю производителя, который комплектует в качестве бонуса, можно сказать, инструмент для чистки стекла. Насколько он хорош в деле, я надеюсь, что мы к этому не прибегнем, у нас не будет повода этим воспользоваться, поэтому его отложим в стороночку. Ну и давайте приступать к розжигу.
Так, я предварительно разжег картонку, чтобы проверить, есть ли тяга. Но, в принципе, у нас здесь вертикальная сборка дымохода 5,5 метра. Даже нет. 2, 3, 4, 5. Ровно 5 метров вертикально. Вот. В принципе, я в какой бы области ни ставил картонку, не переносил даже сюда. Дымовые газы, воздух сюда сразу тянет. Вот, поэтому тяга есть, давайте разжигать уже. Итак, друзья, мы растопили камин, он уже вышел на рабочую температуру, начала обгорать даже краска. Давайте приступим к самому интересному. Ну, в принципе, вы можете заметить, футировка вся уже почернела. Она, можно сказать, что уже футировка черная, поэтому она, наверное, попозже очистится, но не полностью. Это должны быть, во-первых, должна быть полноценная закладка дров, это сухая древесина, береза. Вот. И то, при этом нужно камин держать в номинальном режиме горения с закрытой регулировкой, чтобы здесь сконцентрировался высокий жар. И со временем футировка очистится. Но стопроцентно идеальной чистой футировки не ждите. Такое, наверное, не произойдет. Все равно будут участки, где останется копоть. Поэтому лучше, чтобы она была полностью черная, чем местами белая, черная. Но здесь особенность футировки. Ее почему-то выпускают, по крайней мере, раньше всегда европейцы выпускали белую футировку. И вот в последнее время пошла тенденция и мода на черного цвета футировку, чтобы не думать и не концентрировать свое внимание на очистке этой части. Что касается стекла, стекло пока что у нас чистое, но здесь один фактор есть, почему стекло может остаться чистым даже в режиме длительного горения. Дело в том, что здесь в силу того, что выпуклое стекло изогнутое, это раз, оно получается за счет изогнутости, оно чуть дальше от очага. И второе, здесь между стеклом и непосредственно очагом топочной камеры, прям с самым полостником, есть небольшой выступ, который вот у нас здесь во фронтальной части, в нижней области вы видите вот металлическую пластину. Это как раз таки защита от опрокидывания дров, углей в нашу сторону. Вот. Соответственно, здесь зазор больше, чем у всех других обычных печей. По-хорошему, здесь стекло, вот в идеале, у стандартных таких печей со строгими формами, могло бы оказаться значительно ближе к очагу, к топке. Вот примерно вот на этом уровне могла бы пройти горизонталь. То есть там, где стекло у нас заканчивается по краям, вот если с этой области провести плоскость, то в этом случае у нас бы пламя непосредственно имело бы контакт со стеклом, со стеклянной поверхностью, и копоть образовалась бы с наибольшей вероятностью. Но в силу этого, что у нас стекло немножко отодвинуто от камеры сгорания, это нам обеспечивает обеспечивает, что наше стекло будет большую часть времени оставаться чистым. А если даже будет коптиться, то это будет не так сильно, как у других печей. Итак, двигаемся дальше. Что касается регулировок. Регулировка у нас одна, она находится в правой нижней части. Имеет очень плавный ход. В принципе, здесь интуитивно просто. Здесь больше-меньше. Вот я сейчас перевожу в открытое положение. Вы, наверное, заметили, более интенсивно стала и скорость горения, и вихри стали сильнее, но и пламя в высоте увеличилось. Если я сейчас переведу в режим, можно сказать, номинальный режим, закрытое положение, у нас все равно кислород поступает на опцию чистое стекло, вторичный дождик продолжает свою работу, а подача на колосник тоже осуществляется, но сильно минимизирован. А теперь, друзья, давайте посмотрим, как поменяется поведение огня, если я сейчас из минимума переведу в максимум. Сейчас у нас закрытое положение заслонки, можно сказать, что это номинальный режим работы камина. Давайте переведу в максимум. Посмотрите, как резко реагирует. В принципе, изменилась картинка. У нас, можно сказать, что интенсивное или даже реактивное горение. У нас просто не так много дров в топку заложено. Но можно обратить внимание, как быстро горят дрова, они быстро прогорят. В этом режиме нам нужно эксплуатировать камин только во время растопки, когда у нас уже образовалась зольная подушка, есть сформировавшееся вот это пламя, наша футировка нагрелась, камин вышел на рабочую температуру, нам нужно просто перевести в номинальный режим работы. И именно в таком положении нужно
эксплуатировать камин на всех этапах, основную часть эксплуатации. Соответственно, вы вышел на рабочую температуру, закинули дрова, перевели в номинальный режим, и все. Наслаждайтесь красотой, получаете тепло и, в принципе, получаете удовольствие от такой эстетики. Итак, друзья, у нас камин нагрелся до высоких температур, до него уже не дотронуться. Но интересный фактор, ручка у нас находится с правой части, и за счет того, что стекло изогнутое, жар в эту область практически не поступает. Поэтому ручка нашего камина остается не горячей. Я до нее с легкостью могу дотронуться и, в принципе, не обжигаюсь. Что касается, в принципе, бренда Defro, Defro, в принципе, считается полупремиальным брендом. То есть Defro Home выпускает печи каменные, каменные топки, которые, можно сказать, что идут в премиальном, полупремиальном классе. Поэтому все, что мы говорим про премиальный сегмент, это история не про высокое КПД, это не про отопительные свойства, а это больше про создание интерьера. И вот на примере данной модели Defro Home Oval мы можем понять, что да, помимо того, что он все-таки выдает свои 9 честных киловатт номинальной мощности, в максимуме это будет гораздо больше, но прежде всего это все-таки предмет, который создает ваш интерьер, приукрашивает ваш загородный дом, притягивает ваше внимание и, в принципе, позволяет вам и вашим домочадцам наслаждаться красотой огня. Что я заметил, друзья, вот главная особенность регулировки, она очень чутко меняет скорость горения, но глобально на картинку, то есть изменения в самой картинке у нас не колоссальны. У нас меняется скорость горения, как правило, то есть интенсивность снижается, но объем пламени остается тот же. И самое главное, вот если посмотреть со стороны, опция чистое стекло всегда остается на постоянной подаче воздуха, поэтому какой бы режим мы ни перевели наш камин, опция чистое стекло всегда будет работать, и она успешно отсекает основную, вот если в верхней части вы заметите, у нас языки пламени вырываются на стеклянную поверхность. И именно благодаря опции чистого стекла контакт предотвращается, и просто вот этот обдув отсекает вообще всякие возможные вообще соприкосновение с нашей стеклянной поверхностью, и как следствие у нас копоть практически не образовывается. Она, конечно, если мы откроем дверцу и посмотрим изнутри можно будет увидеть небольшие участки, где все-таки копоть и сажа образовалась. Но если мы посмотрим снаружи и в принципе глобально на все стекло смотрим, на 90% оно остается чистым. И несмотря на то, что у нас дрова не лиственных пород сейчас горят, стекло все равно чистое. А основная причина, почему коптятся стекла у потребителей, это некачественная древесина, к сожалению. Дело в том, что у нас в России березы, конечно, полно, но еще очень много строительных древесных отходов, очень много поваленных хвойных деревьев, которые идут в расход, и их используют как дрова, что, в принципе, не рекомендуется. Даже если у вас не закоптится стекло, камин будет красиво гореть, ваша дымоходная система, которую вы не можете, допустим, снаружи определить, закоптилась она или нет, она очень быстро засорится, она забьется, и вы прибегнете к обслуживанию дымохода и чистке более, можно сказать, что вам придется часто к этому прибегать, потому что сухой древесиной лиственной породы чистка дымохода производится крайне редко, в силу того, что идет чистое сгорание, минимальный выброс веществ вообще в атмосферу и через нашу дымоходную трубу там практически ничего не остается, чтобы могло осесть на стенках, на внутренней стенке нашей дымоходной трубы. Поэтому дымоход практически всегда остается чистым, он немножко все-таки забивается, но это не тот процент, который может повлиять и на тягу, и на работу камина, и, в принципе, потребовать какого-то обслуживания. Поэтому качественная древесина – залог длительной работы вашего камина. Ну и, наконец, давайте приступим к температурным замерам. Пока я сидел с вами разговаривал, можете заметить, футировка очистилась именно в той части, где долгое время горела древесина. Поэтому, если здесь заложить нормальную порцию, 2/3 топочной камеры, не так, как я заложил, а побольше, вы сможете, во-первых, ее запачкать, а потом полностью, почти полностью вы очистите. Поэтому сильно не заостряйте ваше внимание на том, что футировка не совсем чистая. Итак, давайте смотреть, какие же у нас температуры.
На поверхности верхней плиты 159 градусов. Давайте фронтальную часть замерим. 96 градусов на фронтальной части, в нижней всего лишь 30. Давайте посмотрим боковые стенки. Боковая стенка в самой нагретой зоне достигает 120 градусов. Давайте посмотрим еще и эту. То же самое, 127 градусов, то есть здесь немножко колеблется, потому что где-то здесь воздушные потоки прогретые идут. Давайте посмотрим заднюю стенку. Задняя стенка за нашей печкой в среднем 48-50 градусов. Заслуга данного камина, кстати, вот самое главное, вот на что хотел бы обратить ваше внимание, нагрев, который распространяется от печи по бокам и сзади. За счет того, что у нее очень круто обустроен кожух конвекционный, за счет такого количества решеток и зазор между внутренним корпусом и внешним достаточно большой, через него проходит большая порция кислорода. За счет этого внешний корпус не успевает, в принципе, прогреться до высоких температур, поэтому основной нагрев, можно сказать, что практически 80% теплосъема с печи производится за счет конвекции. Вот этот воздух весь пронизывает, и мы очень быстро, во-первых, очень быстро прогреваем помещение конвекцией, а второе, не позволяем нагреться элементам камина, который находится справа, слева, сзади. Что же нам это дает? Прежде всего, это нам дает возможность пододвинуться ближе к горючим и к негорючим поверхностям. Горючим позволяет чуть ближе пододвинуться, к негорючим, как вы видите, прям чуть ли не вплотную. Безусловно, должна быть обеспечена воздушный зазор, чтобы все-таки не образовывался перегрев на задней стенке. В принципе, мы эти расстояния предусмотрели, поэтому у нас, в принципе, с точки зрения защиты стенки, области справа-слева, можно сказать, что обеспеченный. И давайте посмотрим нагрев дымохода. Дымоходная система здесь у нас использована Шидель Перметр. Всем известный немецкий качественный дымоход. И вот на первом метре у нас 240 градусов. Давайте посмотрим конец первого метра одноконтурного элемента. Здесь уже у нас 153 градуса. Можно сказать, что почти что 100 градусов. У нас было 230-240, здесь 150. То есть 100 градусов у нас сразу пролетает спустя метр, а дальше у нас идет сэндвич, поэтому у сэндвича все гораздо интереснее и проще. 86 градусов у нас, 86 градусов у нас нагрет сэндвич на метре. И давайте посмотрим самая верхушка. Получается, раз, два, три. На третьем метре уже нашего дымохода в самой верхней точке 64 градуса. Ну, это, собственно говоря, вообще ни о чем для защиты и для проходных узлов. Поэтому, во-первых, дымоходная система Шидель Перметр отличается уникальной технологией. Там идет наполнитель каолиновая вата. Они эту технологию называют Superwool Plus. Марка стали здесь не 430, а 444. Несмотря на то, что толщина стенок у Шиделя Перметра всего лишь 0,5 мм, срок эксплуатации и, в принципе, долговечность этого дымохода имеет обнадеживающие показатели, потому что немцы плохого делать точно не будут, по крайней мере, в дымоходах они разбираются очень хорошо и делают максимально качественные элементы. Каждый стык, каждое соединение, каждый крепеж, даже шибер, все это сделано настолько качественно, что вообще не придерешься. Поэтому вот самое, кстати, главное отличие Шиделя, немецкого Шиделя от российских дымоходов. Российские дымоходы, когда мы стыкуем, мы промазываем каждое соединение, каждый стык. Шидель Перметр — это такая дымоходная система, которая не нуждается в этих как раз-таки герметиках, потому что стык обеспечивается герметичный. Каждый элемент стыкуется настолько, наверное, герметично, надежно между собой, что там никакой герметик даже не нужен. Если вы даже намажете туда герметик, этот герметик благополучно будет выдавлен либо внутрь, либо наружу. Поэтому можно только наслаждаться этой красивой величавой конструкцией. Я, конечно, сейчас уже рассуждаю с профдеформацией, потому что я много дымоходов видел, и я получаю большое эстетическое удовольствие, когда вижу вот этот, я не знаю, единый элемент вместе с печкой. Как устроен все-таки у них шибер тоже. Это очень грамотный элемент. Он красив, он не чопорен и удобен в использовании. Ну что ж, друзья, а на этом, в принципе, наш обзор подошел к концу.
Пишите в комментариях ваши вопросы по поводу печи, понравилось либо не понравилось, или что бы вы хотели об этой печи еще узнать, потому что, возможно, я не все о ней сказал, хотя я думаю, что здесь о ней много и не скажешь. Это красивая, элегантная печка полупремиального класса, она работает, то есть она оправдывает свою номинальную мощность, она имеет 9 киловатт, горит красиво, выглядит красиво, стоит тоже красиво. Поэтому, если у вас остались вопросы, вы пишите их в комментариях. Мы обязательно на них ответим. Ну, а я с вами, наверное, прощаюсь на этом, друзья. Меня зовут Масис, я ведущий канала Камин-Дом. Да, не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки и нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. До скорых встреч, друзья. Камин-Дом. Здесь говорят правду о каминах.